Сильно не вставай. На одном уровне иди, чтобы у тебя бедра были на одном уровне. Во-во-во. Да, сильно не вставай. Ты же мидл бьешь, тебе вообще не надо подниматься вверх. Все, и прям кидай бедра. Бам, хорошо. Вот так. Давай, я тебе тут маленечко подсниму. Угу. И потяни правую ножку к себе. Пошел. А где шаг? Шаг, шаг, шаг. Нужно правой ногой шаг вперед сделать. Вот так, на него. И еще, да. То есть бьешь рукой с подшагом, бьешь ногой с подшагом, чтобы тебе выйти на свою дистанцию безопасную. Ага. Все, оттягивайся от него. Раз, ушел. Два, ушел. У тебя дистанция, это самая главная оборона твоя. Держи дистанцию, и все будет зергут.